Привет, меня зовут Галина. Спасибо, что вы на моем канале. Итак, Новый год уже совсем-совсем рядом. И кажется, что его можно встретить хоть завтра. Елка наряжена, снежинками украшены стекла. Дети в предвкушении праздники, мандарины, елки, все замечательно. И даже подарки, если они еще не куплены, то они уже продуманы. Но все ли продумано? Платье, костюм. Что же надеть? Можно, конечно, нарядиться Золушкой. Красивое платье. Но в кого вы превратитесь после 12? Сложный вопрос. Можно попробовать русалочку. Красивая, с длинным хвостом. Но не факт, что вы не станете закуской. А как вам такой вариант? Выбиться из толпы наряженных в платье вечерние образы. Да? И зажечь Новый год по полной. В таком наряде вы не останетесь незамеченным, и весь вечер будете согревать своим теплом окружающих. Ну что, интересно? Тогда пошли?